Здравствуйте. Здравствуйте. В общем, смотрите, мне нужно сделать санузел. Подскажите, сколько это будет стоить? Ну, примерно 1200. Ага, спасибо. Я подумаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне нужно, в общем, сделать санузел. Подскажите, сколько это будет стоить? О, ну где-то плюс-минус 400 тысяч. Завтра готовы приступить. Отлично, меня устраивает. Все отлично. Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Влад. Я буду укладывать. Ага.